Глупейшая логика большинства людей. Начать бизнес за $1000 – это дорого. Купить новый iPhone за $1000 – это модно. Здоровые продукты за $100 – это много. Ужин в ресторане за $100 – это круто. Выучить новый навык 1-1,5 часа в день – это лень или долго. Посмотреть сериал 1,5-2 часа в день – это хорошо. Жизнь – это ежедневный выбор, и делать его только